Ребята, что-то мы уже забыли про третью серию сериала «Элитный лагерь». Прямо сейчас я ее делаю. Начинаем. Ну что, ребята, что будем делать? Просто пойдем в секретную лабораторию, все узнаем, поговорим с этим челом. Ага, а если он раз, и нас тоже? Возьмем с собой что-то такое. Угу. Водные пистолеты, например. А что, иди? Ребят, вы точно ничего не нашли? Мы тоже нет. Мы только камеры в комнате мальчиков. Ладно, ну тогда сегодня идем в эту тайную комнату. Главное, чтобы наши пацаны не заметили. Может, просто их влечем в дело? Ага, чтобы было больше глаз, чтобы все знали, чтобы сюда больше никто не приезжал. Лагерь потеряет репутацию, закроется и все. Да, я согласна, никого не будем больше влекать. Давайте ждем вечера. После того, как они уже дождались вечера. Так, девочки, берем все вещи и идем. Ну, хорошо. Так, надо дождаться мальчиков, чтобы они пришли сюда. Мы пришли, девочки. Вау, вы взяли биту и ножик канцелярский. Тише. Ну и что вы взяли? Я, если что, это по башке ему дам этой книгой. По матеше причем. Страшилки. Я его оглашу вот этой вот музыкальной штукой. Я брызгаю его краской. Вот так вот. А я возьму этот дневник, тот самый на всякий. Ладно, пошлите. Идем на кухню. Типа они уже пришли на кухню. А может, возьмем с собой припасы еды? Мы же там не на ночь остаемся. Вот именно. Надеюсь, все поели? Я да. Я тоже. И я. И я. И я. А я вот нет. Ну, там, если что-то найдем. Ладно, полезли. Типа они уже все пролезли. Я пойду первый. Я вторая. Я третья. Я четвертая. Я пятая. Ну и я шестой. Так, там есть кто-то? Давайте посмотрим. Только тихо. Ребята, там никого нет. Да, там никого нет. Значит, проходим. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Чё ты песни поешь? Вообще-то у нас серьезное задание. А вы про нас вообще не забыли? Давайте осмотримся. Давайте, только дверь закройте. Давайте пошлите осматриваться опять. Как вы думаете, учитель там? Да он вожатый нам. Но он же нас учит. Вожатировать, блин. Никого нет. Ха-ха-ха. Что, не ожидали меня? Давайте, ребята. Давайте. Типа она сделала все с высыпительным газом. Думали мне помешать? Не дождетесь. Надо отнести их в другое место. Ах, какие же они тяжелые. Надо будет у них оружие забрать, кстати. Ах, последние их. Теперь надо запереть и убрать. Вот тут они его-то точно не найдут, даже если выберется. Так, надо убрать
повыше еще раз. Типа она его уже встретила. Все, надо уходить тут. Не надо быть, пока они тут. Ребята, вставайте, вставайте. Что с нами? Где мы вообще находимся? И почему мы на этих рваных пуфиках каких-то? Это даже не пуфики, а просто подушки. Да пофиг, где мы находимся? Да тихо, вдруг она рядом. Нам надо выйти из комнаты как-то. Не открывается. Стоп, а где наше оружие? Тут его нет. Может, она его забрала и спрятала? Как умно, а мы бы не догадались. Не ссорьтесь, давайте лучше попробуем как-нибудь. Смотрите, там у двери, которая закрыта, есть наверху, там можно пролезть. Типа ты предлагаешь пролезть и открыть? Ну да. Вообще прикольно. И как мы будем лезть? Я самая худая, давай. Так что ты меня будешь... Ох, ладно, давай. Опа! Все. Типа она уже всех освободила. Ребята, что это? Картины, как много картин. И все они... Вау, это портрет нашей самой старой вожатой. Угу. Так, я пойду посмотрю, что... Ребята, тут есть дверь, но она заперта. Наверняка там наше оружие. Давайте же это... Откроем ее. Ну и как же? Да, как? Сейчас попробую. Пошли. Угу. Ну-ка. Нет, нельзя ее открыть. А может быть получится открыть картины как-то? Ну давайте. Эти не открываются. Картина с вожатым тоже. Эти две не открываются, а самые верхние не могу достать. Дай подсажу. Она тоже не открывается. Она как насчет этих? Да, не открываются. Я не могу до нее долезть. Подсадить. Угу. Сейчас. Ничего не вижу тут. Ай. Ну как, достала ключ? Да, там он был. Пошлите, откроем наше оружие. Пошлите. Типа они уже забрали оружие. Ну все, давайте выходить из этого проклятого дома. Дверь снова заперта. Ну теперь-то у меня сбита. Ах, моя рука. Как больно. Дай посмотреть. Болит? Дай пока пойду, наверное, положу биту. Лучше не ложи, оставь ее тут. Ага. Может быть, тебе пока что иди там полежать? Ну да, самое время, лучше пойду. Ну, приветик. Это вы самый. Типа она ему заклеила рот. Ну, Камила, хочешь на свободу? Будешь подчиняться мне. Сейчас схожу за кое-каким спреем. Я вернулась. Теперь надо тебя обрызгать. Один уже есть. Теперь надо отловить вас всех. Поможешь мне в этом? Иди, позови кого-нибудь сюда. Есть. Типа он уже переловил всех. Ну все, садись, миленький. Ха-ха-ха, теперь мне никто не помешает. И главное не забыть скоро их побрызгать еще раз, а то чари пропадут. Поставлю-ка баллончик тут. А пусть они пока что сидят. Ребята, а если вы хотите уже 4-ю серию сериала, подписывайтесь на канал и пишите об этом в комментариях. Ну, на этом мы заканчиваем нашу 3-ю серию. Всем пока!